Что я скажу по поводу того, что бройлера хрипят, падают на ноги, кашляют, там, чихают, ну кто как называет. Самое главное, вот что я заметил, самое главное, это из-за чего они так себя ведут. Очень большая влажность и несоблюдение температуры. Вот это самое вообще главное. Соблюдение температуры это просто кошмар для бройлеров. Сделал, зачем я вот такие сетки? Это чтобы влажности меньше было, чтобы уборки было. Вы, наверное, видели видеоролики, где прям капец как много бройлеров, тысячи, сидят на земле. Вот если что, я вот видос вам сейчас покажу. Вот именно в таком содержании очень большой падеж. Там идет несоблюдение температуры, несоблюдение влажности. Падеж очень большой. Там они не только хрипят, кашляют, чихают, там еще и сильно умирают бройлера. Очень много умирают. Сетки сделал, потому что их проветривает. Мне убирать легко за ними. Вот сейчас вот за этими бройлерами. Считайте, если у вас несоблюдение температуры, плюс влажность, вы представляете, они вот на земле, сейчас вот погода какая. Здесь температура, допустим, 25, да, а погода плохая, внизу-то гораздо меньше, гораздо меньше. И плюс оттуда идет очень сильная влажность, 80-90%. Вот даже сейчас я посмотрю, у меня влажность здесь 50%. У меня там датчик стоит. Ну, датчик типа часов. Вот таких я приобрел за 200 рублей. Показывает влажность. И в будуре у меня стоит тоже. Влажность показывает. Соблюдайте. Влажность это мокро у них. Допустим, очень сильно на полу много воды они разлили. Либо помета много. Вот из-за этого и, допустим, на улице погода сырая. Из-за этого очень большая влажность. Очень большая. А для них это катастрофически плохо. Если есть возможность, лучше сделать сразу же на сетках. Ну, если вы немного там ростите. Допустим, штук 150 там, ну, для себя, там, для родственников, вот как я делаю. Вот такое содержание гораздо лучше и меньше следить надо за ними. Для, по влажности. Еще что хочу. У меня они жили на полу вот здесь. Пол прогнил. Но я старался за влажностью смотреть также. Но пол-то прогнил. То есть они на полу все равно влажность есть большая. Я чистил каждый день. Каждый день. Но пол не успевал высохнуть. И влажность все равно была. Но я как это компенсировал? Я сено им ложил, все. Ну что, я вот представляете, каждый вечер после работы приходил. Вот эту всю территорию я чистил. Здесь у меня сено было, они нагадили, я убрал за весь день, да, на грядки раскидал. Потом делал новую подстилку им, и так вот я их выращивал, следил. Но, а вот на этом видео показано, то есть они нагадили, подстилку кинули, опять бройлера здесь же ходят, они опять нагадили, подстилку. Вот так вот, да, это куда угодно. А вы представляете, какой идет жар от вот этой подстилки? Очень сильный. Я сделал яму, она у меня только перестал жар с ямы идти только зимой в декабре. Он вообще перегнивает, так вообще жестко горит, можно сказать. Очень жестко. И вот представляете, вот у них вот такая вот подстилка, вот такая вот, в сарае большом. Оттуда вот такой жар идет. Ну, кто-то подсыпает, там еще что-нибудь, но я думаю, против такого, что ты кинул щепотку, думаю, это не влияет. Самое
Это влажность, самое главное. Температура, еще раз повторяю, самое главное. Следите за температурой. Вода, чтобы у них была. Про водянку вот говорят. Водянка это то же самое. Что и на ноги падает, что и кашляют они. Это все, короче, от одного идет. Вот все от одного. Если за ними хороший уход, они не будут ни кашлять, ни чихать, ни тому подобное. Водянки у них не будет. Вы про них вообще забудете, про водянку, если они у вас будут на сетке, допустим. Вообще забудете. Но если есть подозрение, вы видите, что вот кто-то там закашлял, зачихал, там, еще что-то. Ну, на ваш взгляд, что кричал? На ваш взгляд, кому-то плохо стало. Вы сделайте маленький отсек. Просто если ему плохо, он себя чувствует, да, плохо очень, да, вы его возьмите и отсадите. У меня, он, ну, на мой взгляд, там уже штук 10 новеньких. Я 8 уже обратно вернул, сейчас 10 насадил. Ну, потому что, на мой взгляд, я вижу, что им плохо. Но если им плохо, если хоть одному плохо, вот эти его забьют, здоровые. Они его либо затопчут, либо заклюют. Почему-то вот так вот я заметил. Одного даже начали клевать, я его отсадил, там его никто не трогает. Потом сейчас выздоровеет, я его обратно верну. Потому что здоровые всегда бьют больных. Ну вот так вот у них происходит. В принципе, с водянкой и с кашлем бороться очень легко. Не надо никаких что-то там подсыпать, ничего не надо этого делать. Все и так отлично в сетках, если держать, все хорошо. Они ничем не болеют. Я говорю, я ради того, чтобы сберечь поголовье, я просто отсаживаю, что я подозреваю, что им плохо этим всегда.